Вот, сделал приспособу, из прибольных труб сварил, супруга мне покрасила. В камин влазит по 30 сантиметров, по 25 содержит дрова, эти целиком не влазит. Вот сделал приспособу для раструки дров. Я пилю электрической пилой, все попроще. Вот. Пару минут, и вот сколько нарезал. Все проще, чем по полену пилить. Где-то так вот. Спасибо.